Луна полна здорового цинизма. Ухмылка безо всякой укоризны желтеет на лице луны, и солнечного мальчика харизма спадает, открывая правду жизни с обратной, с темной стороны. В контексте параллельности вселенных, с упорством и трудом противясь лени, я остановлюсь себе смешон, луна своих выгуливает пленных, и чтобы не свалиться на колени, я надеваю капюшон. В наушниках играет альтариста, я обхожу навязчивых таксистов, бомжей, боксеров и невест. Я все еще люблю тебя так сильно, что хочется нанюхаться токсинов при виде наших бывших мест. Предутренняя ночь, как черт хохочет, она чернее, чем любая полночь, но предрассудкам вопреки она мне говорит: Семен Семенович, ну что же ты печалишься, как сволочь, без бриллиантовой руки? Пора идти домой, уже светает, заря в пылу грядущий день верстает. Луна меняется в лице, а дома тишина стоит, пустая, и только телевидение листает. Я жду чего-то там, в конце.